Доброе утро. Посмотрите, что у нас творится на улице. Сегодня у нас 18 апреля. Вечер 18 апреля. Доброе утро, у нас 18 апреля. Смотрите, какая у нас погода. Утром встали, у нас сугробы. Но мы живем в Сибири, поэтому контраст погоды это для нас нормально. Мы все привыкли гулять. В принципе, ветер теплый, но много снега, поэтому они нас все ждут тут. Накормили их, напоили, но они сели на порожек, сидят, любуются такими видами нашими снежными сугробами. А мы пришли яички наши собрать. Девочки нам нанесли яйца. Сейчас будем собирать. Искусство наше. Даже морковка настоящая.